Доброго дня, дивитесь телеканал Социальная Краина ⁇ а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию Костянтин Крупский поручь и поруч земной политический эксперт Алексей Олексій Голубуцький будем э, сегодня рассматривать последние сообщения. Ну и я надеюсь, что Алексей есть свои комментарии, потому что некоторые последние сообщения, обычный человек такой, как я, он не может в этом разобраться, что вообще происходит у нас в стране. Например, э, Конгресс США разработал специальный законопроект-акт в поддержку свободы Украины 2014 года и направил президенту Бараку Обаме этот значит документ и позволяет главе государства выделить военную помощь нашей стране и расширить санкции против России. Ну с санкциями я думаю уже бог с ними Алексей извините добрый день, день. как-то тороплюсь, все много событий произошло за понедельник за утро. А что значит военная помощь приедет солдат, солдаты НАТО зайдут в ДНР, ЛНР, всех уничтожат и воцарится мир? Нет, ну военная помощь, это все-таки в первую очередь <coughs> вооружение. Понятное дело, что никакой э, войск э, Соединенных Штатов Америки в Украине не будет. Uh -huh. Это будет вооружением. Должно было быть, в принципе. Хотя <coughs> вполне возможно, что президент Обама внесет определенные коррективы. Если бы он хотел бы дать нам вооружение, он бы уже это наверное, сделал бы раньше. Поэтому я думаю, что все-таки это будут военная помощь будет помощь, нелетальное оружие, увеличение, как бы, да, это такой помощи. Военные инструкторы, возможно, возможно, еще какие-то формы сотрудничества наших стран. Я думаю, что ну, ждать от администрации Обамы все-таки летального оружия, мне кажется, не приходится. Но это не, не опять-таки, давайте все-таки быть реалистами даже того, что не дают определителей, допустим, там минометных расчетов, ракетных, это уже достаточно, да? А оружие, которое убивает, ну, мы еще недавно входили в десятку крупнейших экспортеров вооружений. Наше оружие является одним из лучших в мире. Поэтому... То есть нам, в принципе, не нужна никакая военная. Ну, помощь. Если нам дадут, допустим, винтовки или автоматы американские, учитывая, что стандарт у нас совершенно разные, как бы это нам сильно не поможет. Угу. Нам нужно в первую очередь навыки, нам нужно снаряжение, нам нужно скажем так, то нелетальное оружие. Это первую, А вообще, на самом деле, нам нужно больше всего психологическая, скажем так, да, финансовая психологическая поддержка. Даже mm -hmm. тот факт, что США, <coughs> мы становимся главным союзником военным США вне НАТО, да, вот одним из союзников, это уже mm -hmm. очень неплохо, потому что, ну, все-таки США это крупнейший игрок мировой и любой вот такой вот это, это не только для нас, это для всего мира такой показатель определенный. Ну а с другой стороны, ранее сообщалось о том, что а, то ли Барак Обама, то ли просто представители США заявляли, что они не собираются воевать против России. То есть они все равно как бы вот так вот осторожничают. Да, вроде бы нам военную помощь там какую-то финансовую поддержку и моральную, но в то же время, то есть, вот если война, то нет, извините, вы тут сами разбираетесь. Но ну, должны понимать, что понятно, ядерные страны в принципе воевать между собой, ну это как бы нереально в новых условиях этого и не происходило за это время, да. Только только Пакистан и Индия себе могут такое позволять, но все-таки до, до ядерного оружия у них еще не приходит, не доходит, как бы, и, надеюсь, не дойдет никогда. Поэтому в любом случае свои проблемы будем должны решать сами. Это, ну тут понятное дело, что никто за нас воевать не будет, тем более, ну Опять-таки, ну мы не малюсенькая страна, двух-трех-четырех миллионная, мы крупнейшая европейская страна, 45 миллионов населения. Когда говорят про Россию, ну это не колоссальный, это даже с Грузией несравнимо, допустим, да, конфликт с Грузией. Все-таки мы все у нас в три раза меньше по населению, ну там по территории не будем говорить, но, но мы, то есть, в состоянии, в принципе, при нормальном, так сказать, подходе, в состоянии отразить, скажем, агрессию. Тем mm -hmm. более, что я не, ну все-таки мы должны понимать, что сейчас происходит так сказать, гибридная война, а действие Америки, если будет настоящая, настоящая агрессия, ну такая, ну потому что другого варианта уже не будет. Допустим, тот же взять Мариуполь без жертв мирного населения уже не получится, как бы, да, у российским войскам там этим террористам и так далее. И тут уже может быть и другая реакция Америки и всего мира и Европы в том числе. А сегодня министр иностранных дел Украины в составе Украины делегации и во главе с премьер-министром двухдневный визит э, в европейские институции в Брюсселе. Это тоже вот э, сбор моральной поддержки какой-то? Не, ну не только моральной поддержки, но, ну, во-первых, он должен поехать туда премьер-министром, потому что он только назначен опять премьер-министром, скажем так, да. Это новое правительство с новыми задачами и с новыми полномочиями, с новыми возможностями, да. И, ну, ситуация сейчас такая, что если раньше Правительство все-таки не могло до конца гарантировать выполнение каких-то обязательств взятых там, перед ну, тем же МВФ, да, потому что ну, в парламенте uh -huh. могло не найтись просто такое количество голосований. То теперь у нас создана коалиция, там куда входит 300 и более депутатов, уже можно ну, надеяться и быть уверенным в своих силах. И теперь можно ехать. Ну у нас проблем меньше не стало за этот год, скажем так, да, столько больше стало. И нам западная помощь нужна, и за ней, я думаю, не первый раз поедет премьер, президент и так далее. То есть нам нужна без западной помощи финансовой, нам будет край, нам и так будет сложно очень, а так просто невозможно будет. Вы говорите, у нас 300 депутатов, у нас есть коалиция, как бы вот с одной стороны вроде бы все в порядке, а с другой стороны мы видим по телевизору блокирование трибуны, они там не могут принять какие-то решения, за неделю работаю, принимается вообще какой-то там мизер. Это работа Верховной Рады? Это, ну, как бы вот с вашей точки зрения нормальная работа, когда там действительно большинство такое есть, что там сиди и работай, принимай законы? Ну, понятно, что они большинством вошли не от большой любви к друг другу, а да, от того, что это просто обстоятельства заставляют, жизнь в стране. Как бы, и, ну, вот все это, как бы, и в том числе и Запад. Мы видели, что, в принципе, коалиция была создана именно практически в день приезда Байдена. Да. Это давление Запада. Ну, понятное дело, нам дают деньги, нам помогают, нас поддерживает весь мир. Они хотят, чтобы у нас тут не бардак продолжался, а да, какое-то действие. То, что парламент так входит с таким скрипом, ну это тоже нормально, потому что, ну, очень большой процент новых людей, mm -hmm. новые игроки. Ну, вы же должны понимать, что из, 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 все навсего прошло два года, скажется, проведения проведение прошлых выборов парламентских, да. А в этот парламент пропала только одна политическая сила, которая была представлена в предыдущем парламенте, да. То есть это переформатирование полностью парламента. И, ну, естественно, новые политические игроки, новые скажем так, условия игры, новые отношения друг к друг другу и так далее. Поэтому, ну, потом не надо забывать, что, ну, понимаете, программа правительства настолько жесткая, то, что заявил Яценюк, и то, что планируется, что, ну, многие все-таки еще сомневаются, потому что сейчас у оппозиционного блока и всех не присоединившихся просто шикарная, так сказать, возможность, потому что, ну, то, что это будет очень сложно проводить эти реформы, это факт. То, что недовольных будет множество, это тоже факт. Притом, <как> чем более успешной будет реформа, тем больше будет недовольных. недовольных. <как> По-моему, 10 декабря премьер-министр России Дмитрий Медведев дал такое большое интервью пяти каналам. Много уже так его разобрали на цитаты. И одна из цитат это в случае применения соглашения об ассоциации Украины и ЕС в том виде, в котором оно подписано. Медведев говорит, что будет ухудшение отношений между Украиной и Российской Федерацией. Я хотел бы, наверное, спросить у вас, ну там куда уже хуже. Но ну, он говорит, что там иммигранты, вернее не иммигранты, а те, кто приезжает приезжает в Россию работать с Украины, будут получать патент. Без патента невозможно. Ну и, и дальше уже ваши комментарии. Не, ну Медведев, ну понятно дело, что тут как бы его, ну понятно, что он ничего не решает вот в, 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 той стране. Это все как бы попытки Кремля искать. То есть они как бы такие вот кидают постоянные месседжи на Запад о том, что вот они хотят так сказать. Да, вот. В принципе, ну, они тоже понимают, что все эти санкции и все остальное, оно вредит не только России, но вредит и Европе, и вредит вообще как бы международному, так сказать, состоянию. Есть куча других проблем у тоже Америки, да. И в определенной степени мы должны понимать, что они часто намного, ну, Америка. В втюхило в, в Ирак почти триллион долларов, да, uh -huh. и логично, что все то, что происходит сейчас в Ираке с этим исламским государством, американцев трогает значительно больше, чем ситуация в Украине. И Россия пытается все еще сыграть еще на том, что Евро, ну, не все европейские страны придерживаются одной точки зрения, есть русофилы, много их достаточно, да, и... Это такие. Они хотят, значит, их интересует, что, чтобы Украина никогда не вступала в НАТО, чтобы не, не, было, скажем так, европейских таких серьезных перспектив. И чтобы, конечно, вопрос Крыма просто, ну, они понимают, они уже поняли, что, конечно, он никогда не будет признан, да, но, по крайней мере, чтобы это не было поводом для, для таких санкций. Ну и искать тогда, вот они начнут искать какой-то выход из ситуации с Донбассом, да. То есть они поэтому держат вот эту всю ситуацию в таком виде, потому что ну, сигналы идут как бы негативные, как для них, да, угу. постоянно с Запада. Что ну, они все-таки не понимают до конца интерес или понимают, не хотят их понимать, скорее всего. Все-таки интерес главной Америки и, и тех европейцев, которые мыслят категориями не трех-четырех лет, а десятилетий, да, что то, что произошло с Украиной, это такой прецедент, который, ну, он просто завтра повторится где-то там, где уже без применения ядерного оружия или или каких-то серьезных вещей уже не обойдется. Сейчас у нас опять объявлено такое условное перемирие, режим тишины и вроде бы он как бы вот так вот относительно соблюдается. А с другой стороны наши чиновники говорят, что ну вот ситуация с Донецком это не на один год. А с вашей точки зрения, то есть это может как-то закончиться? Донецкая область вернется там, в состав Украины, Луганская область. И когда вообще это может случиться? Тут понимаете, тут, тут существует как бы э, такой, такая взаимосвязь. Как бы, с, с одной стороны, нам выгоднее понятное дело, что ситуация сейчас идет в нашу пользу, чем больше мы ждем тем, ну просто люди большинство населения, которое там живет на на территории оккупированной террористами, да и российскими войсками, они видят реальность, которая происходит с ними, с их жизнью и сознание того, что, ну в лучшем случае они будут в серой зоне просто находиться, да, для них до них доходит, но также мы должны понимать, что эта проблема, как бы она в любом случае она возвратится в полностью наши войска, mm -hmm. скажем так, ну, скажем так, наша власть будет на, на, этой территории не полностью, будем с кем-то делить там эту, да, то есть это будет какой-то буф, ну, грубо говоря, множество форм может быть существования. Мы в этом плане не первая страна, которая как бы с этим сталкивается, да, и разные формы существуют. Но в любом случае, даже при самом позитивном, это проблема на десятилетия, потому что... Ну, мы должны понимать, убиты люди, многие, много убито. Понятное дело, что в зависимости от того, насколько умно украинская власть будет возвращать свои позиции, ну тут опять-таки, насколько умно, да, потому что может быть у людей, естественно, которые будут возвращаться, допустим, у них будут реваншистские настроения, да, и, они, и, и, абсолютно можно их понять будет, не будет прощать, там, так сказать, то, что произошло с их домами, там, а возможно и с родственниками и так далее, да, это, то есть это проблема, вот, когда, когда люди начинают выяснение вопросов, их то стрелять друг в друга, да, она уже потом очень, очень очень сложно за за как говорится за затушить то есть в эту проблему потому что ну, гражданские войны они самые кровопролитные самые такие но ну, все-таки мы должны понимать, что элементы поделены. Я понимаю, что этот термин не, не самый правильный, да, это все-таки. Но элемент гражданского противостояния там есть. Там не все стоят русские войска и не все, так сказать, террористы там с российским гражданством. Да? Там очень много с украинским гражданством. Это наши граждане бывшие или настоящие, да? которые просто вот обмануты, не обмануты. Это уже не имеет... Через десятилетия это уже не будет иметь никакого значения. Да? Провелась кровь громадное количество обиженных людей, которые, допустим, не понимают. То есть логика абсолютно правильная, то, что поступает сейчас в наше государство, да, отрезав эти территории от финансовой там, помощи, этих социальных выплат, там, ну, притом не полностью, а частично, да. Uh -huh. Но понятно, что если брать с точки зрения конкретного человека, да, это трагедия, да, там, который там живет, который, там, пенсионера, бабушка, которая только на это и жила, да, понятно, что она, и она не то, что стоит на пороге, скорее всего, она и умрет от голодной смерти там, да, ну, это просто в таких конфликтах, это тут, тут ничего не сделаешь. И вот, вот, вот тут множество таких вопросов, которые будут, и которые надо нам, в том числе, уже ставить сейчас, для того, чтобы их спокойнее решать потом, да, чтобы это опять не было какой-то сюрприз. Мы, мы, возвратили и встретили эти проблемы. Уже сейчас надо заниматься подготовкой возвращения этих территорий не только физически, ну, имеется, просто взять, да, а еще гуманитарная проблема, да, там, ну, все эти проблемы, которые там будут стоять. Дякую, що завітали до нас і прокоментували деякі події, які відбуваються саме сьогодні. Олексій Голобуцький, політичний експерт, був у студії телеканалу Соціальна країна. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії Ми обов'язково ще повернемось.